Когда ждать на завершение войны в Украине? Ну, как-то они тут э, не оптимистично настроены. Больше нет, чем да. Скажем так. Тут, понимаете, тут ще старший аркан справедливость, тут, навіть якщо їх відкрою, ну, как-то так, частково, може бути, але как то зв'язано да, з законодательним процесом, але більше да. Вот так. Вот. Давайте в разі, точніше, давайте так, не в разі, а коли буде завершена війна в Україні, одразу відбудеться відкриття кордонів, чи доведеться якийсь час. Все ж таки потерпите. Нет, не сразу. Вот поэтому они, видимо, так и говорят, еще какой-то процесс будет. Ну, какой-то период времени нужен. Вот в таком плане, видите, они? Не сразу. Однозначно, тут сразу. Я зараз на таку статистику сьогодні побачила не дуже вона приємна. Власне, ця статистика змусила мене зараз розпочати цей ефір саме з цього запитання. В там йшлося про те, що після відкриття кордонів кожен четвертий чоловік, а це 25%, та кожен третій молодий українець віком 18-29 років, а це на секундочку 33% українців. Планують залишити Україну? Чи дійсно будуть такі катастрофічні цифри? І дійсно масово розпочнеться виїзд українців з України після відкриття кордонів? Ну и тут двойка, да, тут, конечно, каждый человек индивидуален в таком плане. Здесь, смотрите, здесь будут, наоборот, создаваться условия, чтобы этого не было, но в плане финансовом, в плане трудоустройства, что с этим связано. А то, что касается извне, да, определенные другие страны, они же уже сейчас пытаются ограничить присутствие беженцев в некоторые страны. На їх території, то там будуть -то, тож, введені жорсткі правила е, в'їзду на їх територію. Тобто, тут, воно, это одно буде на другое. А чи почнуть навпаки масово повертатися українці, чи все ж таки їм знадобиться Дела. декілька років, да, щоб все ж таки зрозуміти, що безпечно повертатися сюди? Дела. Ну, сейчас будут возвращаться сделаны, вот то, что мы о чем только что вам сказали, будут создаваться определенные условия для тех, кто сидит на пособиях, для тех, кто не работает, тех, будут определенные страны создавать условия, все, чтобы они ну, уезжали назад. Это вообще в целом. В целом. Дальше смотрите, все будет зависеть от страны, то, что касается Европы, мы говорим, и от событий, которые будут происходить в европейских странах. Мы берем 25, 26, 27 туда год. Там будут кардинальные изменения. То есть каждая страна, я говорила, будет проходить свою трансформацию. Где-то эта трансформация будет очень жесткой, где-то менее жесткой. Ну, то есть по-своему-какая. На сегодняшний день сам мы, допустим, Украина проходит самую жесткую трансформацию, какая только можно себе представить. Вот каждая по-своему будет. В зависимости, видимо, какая ситуация будет складываться в какой-то стране. Могут мигрировать из одной страны в другую, а потом в конечном итоге возвращаться. То есть тенденция будет возвращаться. У меня был такой расклад. Ну, мы будем смотреть. Мы исходим из сегодняшней да, ситуации. Понятно, что очень быстро и многое в мире что меняется. Может сложиться так, что Украина может принимать беженцев из каких-то европейских стран. Все нафаки, да, будет Такое а... может быть. Я не утверждаю это, потому что, еще раз: все меняется, все кардинально меняется, но будем смотреть. Но с такой тенденцией, с такой политикой, которую сейчас ведет Кремль, все возможно. Так, зараз ще є таке питання буде стосуватися не можемо ніякому на ту сторону. Все ж таки Трампа починає з'являтися така інформація з термінами завершення війни, дуже цікавими. Зараз я зачитаю два варіанти, які вже оприлюднили. Трамп регулює війну в Україні в термін від трьох до шести місяців. Одна заява. Друга заява про те, що Трамп доручив спецпосланцю США завершити війну в Україні за сто днів. Наскільки реальні ці терміни, чи дійсно можливе завершення війни? Давайте за сто днів це три місяці, грубо так. прекратится война в Украине за 100 дней, за 100 дней. здесь карта иллюзий показана ну давайте так опять же здесь есть карта выбора вообще они вот они периодически показывают здесь есть ряд событий Событийного ряда, который может произойти, что может что-то проиграться, когда она действительно может вообще закончиться неожиданно для нас с вами, но для этого должно быть течение ряда обстоятельств. И здесь не только что это действие именно США, да? тут совместные действия. Тут еще не забывайте, у меня все время последний был расклад, что ключевым ключом, да, таким основным, это будет действие украинских вооруженных сил. Только это не в прямую, а как-то косвенно. Ну, как бы сами карты говорят, что об этом даже не стоит говорить на сегодняшний момент. Когда вот все сложится, и за счет неожиданных каких-то событий, это может быть, смотрите, неожиданно, какая, неожиданный уход в мир иной, одного или двух каких-то людей по миру, в целом, да, когда будет кардинально меняться все и это ускорит процесс прямо ну, восстановления мира, именно мира в Украине. А, так, тогда, в принципе, это мало и мы верны, но все ж таки возможный сценарий. Ну, можно, такой. да, можно так сказать. Так, зараз ви сказали про те, що є певні чинники, які можуть на це повпливати, але розуміє, що якщо зараз це планує безпосередньо Трамп, його уряд, то вони не розраховують на, на ці чинники, а все ж таки мають власний план, як це зробити, як це завершити в такі терміни. Ну, За їх давайте спрось, Що ну, має зробити Со ну, сторони США, то, отож США з Трамп будуть прикладувати усіля. Одних усилий со стороны США достаточно, чтобы прекратить войну в Украине. Одних усилий давления со стороны США достаточно. Ну, видите, здесь недостаточно. Да, они могут прикладывать, прикладывать достаточно мощные усилия, но все равно есть некие такие преграды, они где-то скрытые, когда все равно что-то будет идти не так, как они планируют. То есть здесь нужны совместные усилия со всех сторон. Вот тогда она сработает быстро. Зараз ей мы вернись того, что те совместные э, э, усилия будут все таки. Совместные усилия, И что касается России, чтобы остановить войну в Понимаете, они-то будут, но если бы они произошли здесь и сейчас, или хотя бы в самое ближайшее время, это кардинальным образом поменяло ситуацию. Это опять, например, того, что пока что-то очень где-то негативное не случится, но кардинально негативное. Вот тогда эти совместные усилия как бы они будут, потому что здесь сейчас как бы вот в своих усилиях именно то, что хочет Украина, чтобы вернуть себе территории, вот, потому что на нас напали, не мы нападали. Почему мы должны отдавать свои территории? Почему мы должны идти на те уступки, которые нам пытаются навязать? Агрессор на нас напал, и мы защищаем свою страну. Видите, здесь как бы пока э, очень слабо к этому прислушиваются, потому что тут э, своя какая-то игра, своя политика у каждого идет. Выгода, выгода финансы. Тому давайте зараз перевіримо: на сьогоднішній день шляхом тиску на Україну мають е, е, ймовірність можливість завершити війну, чи все ж таки шляхом тиску на Росію її планують Україні Завершити Україні невільня на безсміяння. на мощное давление на Россию, вот то, что я говорила со всех сторон, э -э включая внутренние мощные события, э включая то, на что может пойти сама Россия, э -э это негативные действия. Здесь она будет пытаться даже в данной ситуации выставить себя жертвой. Вот все равно. Она готова пожертвовать своими людьми, выставить себя жертвой, чтобы перекрутить эту ситуацию, чтобы не отвечать, там, не нести там наказание или же не платить да, по долгам, не привлекать правосудию. Но это так не будет. Но она, она вот у меня показывает карты что она будет кричать, что мы жертвы-жертвы. Еще будет просить помощи. А Украине все равно, да, ей придется... пойти на уступки територіальні, але ми все одно ну це на сьогоднішній момент вони так показують. Ну, ми все одно все, все своє повертаємо собі. Чекатимемо дуже на це, і хочеться, щоб все ж таки якомога швидше зрозуміли а, ті люди, які здатні вплинути на перебіг війни, на завершення його, щоб вони якомога швидше отямились і почали робити все можливе і неможливе для того, щоб завершити цей жах. Я просто сегодня делала такой расклад, и по раскладу там четко видно. Я уже когда-то россиянам говорила, чем дольше длится война в Украине, понятно, страдаем мы сейчас, и очень жестко. Но они за месяцы, дни, вот сейчас, особенно сейчас, вот это время началось сейчас, чем больше длится война в Украине, тем жестче они будут отвечать за все содеянное. То есть те события, которые будут происходить внутри самой России, но это достаточно страшное событие, даже вот по сочетанию карт. Такое у меня выпало впервые, что вот было предсказание, да, у кого-то там, что живые будут завидовать мертвым. Вот по принципу такому, такие, такой событийный ряд ждет Россию. Понятно, что может быть не всю территорию России, но такая тенденция вполне. Пусть задумаются. Так. Если есть чем от, от, ключове. Так. А, зараз все ж хотілося б подивитися, що найближчим часом чекає на Україну. Давайте, можливо, по містах трішечки пройдемося, щоб зрозуміти цілі ворога. А, починаємо з Харкова. Харків, Харківська область. Що чекає найближчим часом? Десятка мечей Ну, то есть опасность идет.